Уничтожаю один из последних крестражей с моей прошлой работы. С записями до 22 где-то года мы записывали все это. Потом такие: о, я же ксерокс, блядь, давайте будем распечатывать. Ну и потом уже стали распечатывать. Это крестраж просто, знаете, как этот Гарри Поттер, когда клыком Василиска уничтожал. Так и мы сейчас сделаем черные дыры в этом крестраже, дабы не было у меня больше воспоминаний о том, кого нельзя называть. И отсюда чуть-чуть, и все сгорит дотла.